Друзья, мужчины, привет! С вами Анна. Стучит, гремит, на пороге стоит. Какая женщина идет в твою жизнь? Давайте сегодня смотреть, кто уже вот прям, да, какая женщина, близко-близко. Кто такая? Может быть, знаете ее, не знаю что. Из прошлого женщина, новая какая-то. Что в вашу жизнь она принесет, с чем идет вообще, что же за женщина на пороге? Друзья, давайте заглянем сегодня немножко в будущее. От вас я попрошу расслабиться. Никого здесь не загадываем, не представляем, не притягиваем. Это все не нужно. Просто настраиваемся на себя любимых, да. И я сразу же делаю небольшую сигнификацию, как обычно. Давайте так. Вы сейчас, в настоящий момент, не знаю, личная жизнь, энергии ваши. Очень тяжело колода идет. Ой, колода очень тяжело идет. Причина, сразу вам скажу, в том, что много мужчин сейчас здесь пришли ко мне в возрасте. Ну, как в возрасте, там, считаете, что 50, там, не знаю, 40-50, у вас уже все, прям, лет много, там, не знаю, ой, такие прям все деловые, да. Я уже лучше всех знаю, да, самый умный. Много я пережил. И знаете, такие идете уже, не верите совершенно в расклад, не верите, то, что здесь сможете какую-то женщина какая-то на пороге есть, вы уже как бы это даже вообще не думаете об этом, да. Вот, и так уж посмотреть чисто, да, вот ради, по фану, не знаю, по приколу или как это молодежный сленг сейчас говорится. Мужчина, поэтому энергетика тяжелая, тяжело очень сильно идет. Скорее всего, мужчины пришли здесь одинокие у меня, у которых нет никого. Кстати, одинокие могут быть длительное время. Здесь по сигнификации могут быть молодые парни идти тоже, молоденькие прям, одинокие, никого нет, влюбленные в женщину, но в девушку в какую-то. Девушка взаимностью это не отвечает. Уже как-то смирились даже вы с тем состоянием, что вы не то, что не получится, даже идти уже туда не хотите. Ладно, вы уже как-то вжились, что ничего никак, да, ничего не выйдет, поэтому, ну и ладно, все это да, там я оставлю, понимаете? Друзья мои, ну вот так сейчас, верите, не верите, как бы, не могу сказать, что мне дела нет до этого, что мне тяжело идет, когда вы не верите. Ладно, давайте все-таки кто-то пришел сегодня с доверием на расклад. Это будет для вас информация, какая женщина идет в твою жизнь. Давайте сразу же смотреть. Готовы? Не знаю, может быть, не одну открою, что покажут карты, может быть, даже открою не одну. Посмотрим. Слушайте. Так. Я не знаю даже, что здесь говорить, потому что информация благоприятная настолько идет. И вы вот в расклад не верите совсем, и вы... Я понимаю, что многие вот воспримут эту информацию как... сказка, да, там какая-то. Я это вот все... Ну, многие просто сейчас пришли так со скептицизмом с каким-то. Многие как бы сейчас вот прям мужчины такие, да. Слушайте, вообще вас попросила бы вот сейчас видео закрыть, потому что реально, ну, если... Вы же понимаете, что, ну, как бы... То, что происходит в вашей жизни, и то, кем вы являетесь, это результат того вообще, в принципе, что вы транслируете, какую информацию. Я чувствую сейчас от многих, особенно взрослых, идет такое раздражение небольшое, идет негатив. Я не про свое видео, я вообще в целом даже в жизни сейчас. У вас как бы ощущение такое, что все, да, там... Я самый умный, да, все дураки. Вот так вот, да. Я лучше знаю. У вас такое вот чувство. Чувство того, что там, не знаю, человека, который может быть рядом с вами, как-то искренне, какие-то искренние отношения, любовь. Женщина, которая может прийти просто так искренне, что это тоже не бывает, это все не найдете. Там всем что-то нужно, да, все думают только о себе, о своих интересах. Вот какие-то вот такие вот, понимаете, состояния. Слушайте, на самом деле, если углубляться в эту тему, мне мужчины иногда прям не знаю, настолько комментарии вот эти вот пишут, что просто доказывают, что это все так, что женщины там все, например, думают только о себе, все меркантильные и прочее. Понимаете, и с пены у рта прям вот это доказывают, что все, нету других. Вот, слушайте, мужчины, ну это понятно, вы других и не видите, перед вами только такие женщины.
Конечно, потому что если вы убеждены в этой информации, если вы так считаете, то перед вами только такие женщины. Никогда достойная женщина какая-то, да, она не придет к вам, она к вам не подойдет, вы ей не нужны. Вы не потому, что даже она вас не увидит, а она вас реально не увидит. Вы как, знаете, вы как в разных пространствах находитесь. Вы вибрируете вот на этих, как бы, вот на этом вот состоянии, на состоянии том, что всем кому-то что-то, ну, что-то от меня надо, что все женщины там плохие какие-то и все остальное, понимаете? Те женщины, которые вибрируют на состоянии любви, действительно настоящей, вы на разных уровнях, вы как в разных пространствах находитесь. И то, что и мне так смешно, когда с пеной у рта убеждают в комментариях, что других и нет там, да, я не вижу, да, конечно, вы не видите, вы не увидите, вы не увидите. Друзья мои, вот камень лежит, да, он транслирует информацию в космос о том, что он камень. Вы что транслируете? Вот вы что конкретно транслируете? Понимаете, то, что вы транслируете, то вы получаете. Это не закон какой-то мысли, там, притяжения и прочее. Тут намного все сложнее, но так и есть на самом деле. Друзья мои, поэтому вот можете оставаться те, кто в своих убеждениях, даже вот можете видео дальше не смотреть, потому что смысла в этом нет, и женщину действительно вы такую не встретите. Для других мужчин, которые готовы, да, к встрече, которые все-таки понимают, что может быть дело во мне, да, что женщины нет какой-то рядом со мной, которую я хочу, что может быть что-то не так. Те мужчины, которые готовы меняться, понимаете, которые готовы к изменениям. Вот смотрите, я на будущее вижу приход женщины. Здесь у меня идет женщина слишком какая-то закрытая, слишком одинокая. Я не скажу, что она длительное время одна находится, нет. Но женщина, знаете, которой пришлось в жизни немножко... Много было у нее, большие мечты какие-то были, да, большие какие-то надежды были. Но вот все как-то, вот я вижу просто жизнь ее, знаете, немножко как подрезает. Вот вроде идет, да, и раз все сбивается. Отношения семья были по-прошлому там неудачно, да, и вот как-то вот, знаете, все не так, все не так. И причем, знаете, какие-то вот эти вот проблемы небольшие, и вот они с самого детства идут. Понимаете, и так приходилось, вижу, женщине как-то с самого детства не просто все самой, ну вот как-то вот рассчитывать не на что, да, только на себя, только я делаю все, понимаете? Но при этом очень интересное состояние, при этом женщина не думает, что все мужики там козлы вокруг, да, понимаете? Женщина как-то все-таки более осознанно живет. Она понимает, что вот это вот все, что с ней происходит, и ее мнение даже вот по поводу и противоположного пола, она понимает, что это все чисто субъективно, да, на основе ее восприятия единичного, да, и это не есть какая-то истина, понимаете, последняя. И я вижу, что женщина готова. Она готова действительно к нормальным отношениям, она готова к адекватным отношениям, она готова вкладываться, понимаете, проявлять свои чувства, она готова по любви это делать. Мужчина, это не для вас. Кто мне пишет, кто напишет в комментариях, вот это вот, женщин там нет, которые нормальных, да, у нас достойных. Не ждите, что придет к вам такая женщина, потому что вы, я повторяюсь, вибрируете там, не там абсолютно. К вам и придет женщина, которая только либо что-то нужно, либо вы, в принципе, вокруг себя таких и видите. Я это уже озвучила. Друзья мои, понимаете, давайте посмотрим. Женщина у меня идет одинокая, женщина такая, внешность еще интересная немножко, какая-то прям необычная. Слушайте, нет, прежде чем время, там, встречи и прочее, смотрю на саму женщину, что из себя представляет. Давайте посмотрим еще. Что из себя женщина представляет? Интересно, прошлого много. Вот прошлого смотрю про много, да, и брак, там, отношения какие-то. Однако нет какого-то прям разочарования, понимаете? Вот не смотрит, да, не судит людей, не судит мужчин. Вот как-то все-таки у нее так, не знаю, с азартом как-то, вот с простотой смотрит наперед и знает, вот знаете, такое ощущение, человек живет здесь, его жизнь мотает, да, со всех сторон, как-то по голове бьет, она все равно знает, что она будет счастлива, понимаете? Но здесь по-другому и не будет. Если она это знает, то это все будет, это все случится. Понимаете как? Мужчины, не знаю, классная у меня идет дама, очень-очень такая, знаете, умная женщина, умная, потому что у нее как-то это все по мужскому типу немножко энергетика чуть-чуть идет, потому что я все сама, я все могу, я все умею, но не потому что она все сама, потому что ей все просто приходилось самой, вот как.
Слушайте, давайте так, когда, как, какие-то нюансы встречи, еще что-то. Друзья, скоро, причем у меня идет какой-то праздник, либо идет какой-то выходной, где много народу, много людей, вы как-то вот в движении, в веселье. Кстати, мужчины сразу же, кого зовут на какие-то такие мероприятия, я здесь сразу скажу, не отказывайтесь. Будет у вас такое состояние здесь, я чувствую, что вам не хочется, потому что для вас это все суета какая-то. Хочу спокойствия, там дома полежать, да, на диване. В этом ничего плохого нет. Наоборот, да, расслабиться там, что-то просто, чтобы никто не лез, не трогал. Понимаете, вот через «не хочу». У меня здесь сразу же совет вам, прям идите через «не хочу», потому что встреча какая-то буйная такая, активная прям, где очень-очень много народа идет. Так, друзья, ну не знаю, давайте смотреть будущее с этой женщиной. Мне страшно даже доставать, что ждет. Мне страшно доставать, что ждет. Вот так вот. Вот так вот. Все, я не буду ничего. Я не буду ничего доставать, потому что здесь любовь пришла, понимаете? Здесь пришла любовь, здесь пришло все по любви. Я не хочу трогать колоду, мне страшно. Мне реально страшно. Друзья мои, что интересно, здесь идет информация от тех мужчин, которые давно уже одиноки, но которые готовы свои установки какие-то подвинуть, которые готовы как-то немножко взглянуть по-другому на мир, на людей окружающих, взглянуть немножко по-другому на себя, которые готовы к переменам, да, которые готовы сами меняться. Вот здесь идут длительно одинокие мужчины, которые действительно встречают женщину, встречают свою любовь, понимаете? Ну, конечно, не для всех этот расклад, конечно, не для всех сегодня. Кто-то сейчас такой, фу, да, фигня. Ладно, давайте так, друзья, совет, как обычно, посмотрю еще. Какой-то совет для вас сейчас на настоящем этапе, давайте посмотрим. Какой-то совет для вас. Слушайте, почему вот вы как-то так, я не знаю, либо в перемен боитесь, да, что что-то потеряете, там все другое будет, либо вот вы от каких-то своих установок вот настолько отвязаться не можете. Вот вы их кому-то там доказывали, да, свое мнение там, как вы считаете, вот прям, не знаю, опять же, с пеной у рта. Не можете от них отвязаться. И вы понимаете подсознательно, что это неправильно, да? Вот все на этом стоите. Друзья мои, в жизни ничего не изменится, да, пока вы сами не будете лояльны, пока вы сами не будете готовы меняться, поэтому, пожалуйста, выбор за вами идет. Выбор идет за вами. Друзья мои, мне понравился, мне расклад очень понравился. Сейчас лайк обязательно поставьте, я вас прошу, кто особенно до конца досмотрел, важно для развития моего канала, для обратной связи, да. По личным раскладам номер телефона, WhatsApp, Viber, Telegram. Так, лучше WhatsApp писать, там удобнее. Все у меня. Всем желаю удачи, как всегда, и всем пока.